Пара правил, которых я придерживаюсь, составляя подобный список. Среди игр никогда не будет ремастера, ремейка, что меняет практически ничего. Или конкретное переделывание игры с нуля от графики до геймплея, или не считается. Только игры указанного года. Смысл припаивать название 2021 года, если игры будут не из него. Правильно? Правильно. Никаких крупных дополнений или все то, что просто лишь добавляет контент к игре другого года. То же самое касается и переизданий, и Definitive Edition игр. Любого вида Early Access я буду считать за игры только после полноценного выхода, а вот сервисные подделки наоборот только в год запуска, иначе по барабану. Ну все, с очевидным покончено, вперед к списку. Фист. Понимаю, некоторым будет неудобно начинать с фистинга, но лучше уж хоть какие-то предварительные ласки, чем никакие. Фист — это на удивление крутая метроидвания, единственный грех, которым может проглядываться через неопытность разработчиков, но в целом перед нами пример неограненного алмаза. Боевая система как будто существует уже для будущих 5 игр, потому что тут можно проворачивать такое, что ни один враг не выдерживает до конца своего здоровья. Брутальные комбы и сочные добивания показывают, насколько разработчики любили и верили в то, что они делают, а отсылки на именитых братьев по жанру показывают, на кого они ориентировались при создании такого мира. Из Metroidvania Fist все же ближе к Ori 2 по своей динамике, так как тут придется заниматься усиленно как платформингом, так и боями с воздушными комбами. Сама же игра сделана в сочном 3D, и детальные задники тому пример. Даже в Bloodstained от короля жанра не могла похвастаться подобным. Поэтому Fist заслуженно открывает топ-10. Это отличный игра, чей потенциал хоть и не был воплощен, но это лишь открывает простор для продолжения, где уже все будет учтено. Скорее всего. И да, я не фури. Вот клянусь, ни на грамм, даже и близко нет. Но вы должны признать, кошечка и вступительная катсцена-то очень ничего. Вот я совсем не люблю жанр симуляторов. Никогда не понимал, почему люди в них вообще могут играть. Это же скучно. Но в этом году случилось чудо, и я полюбил симулятор. Спросите, что же за симулятор такой? Симулятор обезьян, конечно же. Бандит, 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 блин! Стражи Галактики. Соскучились по хорошему Mass Effect? Или клевому Sony эксклюзиву? Ну так поздравляю, есть игра, нацеленная заполнить пустоту в обоих случаях. Разумеется, у Стражей не получится повторить успех лучших представителей из упомянутых игр, но они делают отличную работу, с учетом того, что сидят они на 2 стульях, по идее. Но эй, это же Стражи, кому как не им делать что-то, что разумнее, скорее всего, не делать. Игра вдохновляется и последними фильмами, но не копирует их в плане персонажей, они, очевидно, решили быть ближе к комиксам, при этом рассказывая все-таки свою историю. Сила, разумеется, в повествовании, взаимодействие команды, раскрытие персонажей здесь получает отличный приоритет. Я бы даже сказал, дополняет опыт для тех, кто уже видел фильмы, и позволяет хорошо узнать персонажей даже тем, кто о них ни разу не слышал. Будучи космоэпиком, игра берет на вооружение и пейзажи, разные планеты и локации, позволяет хорошо прочувствовать тот факт, что вы путешествуете по самым разным местам, и у каждого персонажа есть свое мнение по поводу того, насколько эти места хороши или плохи, в зависимости от их жизненного опыта, подчеркивая тем самым индивидуальности вашей банды. Максимум, что мне надоело под конец, это, может, чуточку геймплей, но конкретно меня раздражало ровно одно слово. Flark! No! No! Flark and Skaggy! Flark and Monster! Flark! Flark. Fine. You flarking piece of moldy driftwood! Stop flarking around, man! Почти все JRPG в этом году умудрились шлепнуться в лужу лицом. Но, благо, еще не перевелись достойные. SMT5 делает то, что должны были сделать все остальные. Сохранить то, за что их любили, и двигаться при этом вперед. Приятно, когда игра старается соблюдать свой же высокий стандарт. Мир интересно исследовать, музыка жгет, как никогда. Демоны еще забавнее ведут себя в разговорах, а главный герой, соблюдая традицию, стал еще больше похож на девушку, чем предыдущий.
Игра и стоящие за ней люди прекрасно знали, что от нее ждут, чего именно хотят не видеть и даже больше, кого именно они хотят там видеть. Меня всегда притягали РПГ, которые не нагромождают какой-нибудь анимешный сюжет про спасение мира, силой дружбы или клишированных персонажей, которые претендуют на оригинальность, интересный характер, лишь в последнюю очередь. Вот и СМТ-5 спокойно идет своим чередом, делая ставку на свои сильные стороны и, на мой взгляд, не прогадала. Если бы они еще не разбивали игру на DLC с первого дня, то было бы совсем хорошо. Шестое же место достается платформеру от одного из самых именитых людей в индустрии – Balan Wonderworld от Юджи Наки, создателя Соника. Ладно, пошутили и хватит. It Takes Two. Я не верил, что It Takes Two будет чем-то большим, чем обычной сюжетной затычкой для впечатлительных, но Юзеф Фарес вместе со своей студией сделал это. Помимо того, каким хорошим повествованием была эта игра, в ней также полно, собственной игры. И может даже больше игры, чем в иной другой. То не успевает пройти и часа, как геймплейная формула снова меняет свои составляющие. Только успеваешь освоиться с одними механиками, их тут же меняют на 5 других. И это сделано хорошо. Необходимость проходить вдвоем подана отлично, и понимаешь, что иначе бы сделать не получилось. А если бы и получилось, то было бы совсем не то. Креатив бьет ключом, сколько всего было заключено в одну игру, не поддается, если честно, даже логическому объяснению. То, насколько хорошо сделана игра, доказывает еще тот факт, что она понравилась мне, человеку, что играл во все немыслимые и мыслимые платформеры на свете, так и моей напарнице Кроле, что толком никогда в платформеры-то и не играла вовсе. Вот знаете, бывает как. Вот какой-нибудь богатый актеришка проводит свое время, как какой-нибудь бесстыжий гедонист. Бухает по-черному, заказывает шлюх, убивает этих шлюх, скажет какую-нибудь хрень на интервью во всеуслышание, но все-таки у этого актера есть проблеск стыда, или у него талантливый агент, поэтому этот актеришка делает крупное пожертвование, которым потом хвастается всем вокруг, чтобы он не казался таким плохим, какой есть на самом деле. Вот и EA такая же. Они творят всю немыслимую хрень на свете, самые ужасные игры, которые можно только придумать. Но они все-таки дали деньги на It Takes Two, лишь бы в 2021 году их не сожгли на костре. Metroid Dread. Никогда не был фанатом приключений Samus 2D, вот как-то не заходило. Кроме Fusion. Но есть в Dread нечто такое, и нет, это не гнетущая атмосфера, которую так натужно хочет выдать вам название. Последнее, что вызовет у вас Dread, это как раз чувство ужаса. Гораздо важнее другое чувство. Чувство хорошей игры. В ней нет практически ничего лишнего, ни грамма жира, только хорошая игра. Главной звездой, как и должно быть, выступают битвы с боссами. Большинство из них имеет множество механик, крутые атаки и секретные QTE. И я сейчас скажу что-то, что говорят нечасто, но в Metroid Dread QTE это хорошо. Пафосные, клевые, не самые очевидные в своей интерактивности. И как же приятно их воплощать. Даже характер у Samus предстоит здесь в лучшем виде. Чисто языком тела и своим поведением в бою ты понимаешь, насколько она крутая. И как она клала на всех этих монструозных животных. Это не она заперта на этой планете с ними, а они ждут своей неизбежной смерти от ее рук. Да и сама Samus это понимает лучше игрока. И, кстати, иногда мне кажется, зная она о том, что вы существуете, она бы добралась и до вас. И хочется же порой некоторым разработчикам сделать все, что в их силах, лишь бы игрок даже не подозревал, что его ждет. Сидишь, играешь себе в карты с каким-то немытым, бородатым и не особо трезвым мужиком. Как обычно, короче. А тут хлоп, переворот с ног на голову. Inscription весь заточен вокруг этого. Компетентная карточная игра, в которой то и дело что-то меняется. А зоны комфорта в принципе не существует, так что забудьте о ней сразу. Атмосфера будет держать за оба яйца даже самых подготовленных игроков, а неподготовленным их и вовсе оторвет. Иначе говоря, Inscription пользуется главной силой, которая предоставлена инди-игре – свобода. И свобода непростая, это был креатив, подкрепленный знаниями. Это не типичная сюжетная игра, ведь клевые фишки таятся и в геймплее. То и дело возникает момент: о, так я могу в игре сделать это? О, а теперь я могу вот это. Так, стоп, мне теперь вот так играть надо? Inscription одна из тех игр, с которыми понимаешь, что такая никогда не смогла бы выйти в том виде, в котором она есть, если бы за ней стояла какая-нибудь большущая, привычная всем фирма. Просто бы не дожила в таком виде до релиза, поэтому спасибо Inscription за самобытность. Как часто у вас бывает чувство гордости за отечественные игры? Вопрос риторический, ответ очевиден: не очень часто. Но Loop Hero наконец дает повод для этой гордости. Но хрен с ним, с патриотизмом. Знаете, что лучшее, что делает Loop Hero? Свежие впечатления. Рассуждая о том, где же провести аналогию с Loop Hero, то понял, что не имею на это четкого ответа. Автобатлер, как какой-нибудь Teamfight Tactics,
Если уж герой дерется сам, вроде бы оно. У меня толком не похоже. Карточная игра, карты есть, но тоже ведь не то. РПГ, ну да, статы вроде есть, но все равно что-то не сходится. Градостроитель, раз надо строить все вокруг, да и это как-то мимо. Рогалик? А это вообще что за жанр? Все, что можно сказать о Loop Hero, так это то, что она мало на кого похожа. И самое трудное для игр, при том, чем дальше по времени мы идем, это суметь предоставить то самое свежее впечатление, не похожести на что-либо другое. Только за этот факт я бы поставил Loop Hero в топ-3, но игры полно и других преимуществ. Музыку от Блинча я уже обласкал в другом видео. Диалоги между героями довольно клевые, несмотря на малочисленность и все элементы процесса обставлены довольно качественно. Игра, кстати, и не пытается при этом вас заманить в бесконечный дрочизм, как другие игры с рогальными элементами. За что им, разумеется, особое спасибо. Но теперь я уж точно выведу на свет этот клевый платформер от именитого творца Балан Вандерволт от Юджи Наки, создателя Соника. Окей, это уже не смешно, согласен. Конечно же, речь о Психонавтах 2 от Тима Шафера и его студии Double Fine. Вот спросишь кого-нибудь: как думаете, а хорошее продолжение может выйти 16 лет спустя вообще к чему-либо? И вряд ли кто-то сможет ответить на такое положительно, ведь они уже умерли, скорее всего. Если вы хотите понять, насколько это реально огромный разрыв для мира видеоигр, просто вдумайтесь в следующее. Первая часть Психонавтов была в 2005 году, когда вторая вышла вот в 2021. Так вот, Assassin's Creed как серия игр зародилась в 2007 и насчитывает уже более десятка полноценных релизов. А если считать с играми помельче, то и вовсе переваливает за 20. Проще говоря, представьте, как если бы после первого Ассасина вышла бы сразу Вальгалла. Да люди охренели бы! Вот и я охренел от вторых Психонавтов, ведь они даже лучше всего Assassin's Creed. Они умудрились сохранить все то, что было хорошо, при этом сделав вид, что не прошло и года с последнего раза. Они даже не дали никакого таймскипа. Действие второй части идет спустя где-то дня 3 после последних событий прошлой части. Не все творцы умудрятся сохранить свой талант и задор спустя даже вдвое меньшее время по отношению к созданию игр, но у Double Fine с этим проблем явно нет. И вот мы подобрались к первому месту. Что обычно должно быть на первом месте в каком-нибудь топ-10? Уверен, по мнению многих, это должна быть какая-нибудь, мать его, идеальная игра. 10 из сраных 10 по всем параметрам, иначе балабол. Ну, типа того. Но иногда достаточно всего лишь одной вещи. Чтобы игра оставила достаточно мощное впечатление, от которого ты вряд ли избавишься в ближайшее время. А геймплей достаточно аддиктивный, чтобы ты возвращался просто так, поиграть. Хотя чего-то внутри игры это уже тебе не даст. Все ведь уже пройдено и сделано. Вот и Everhood стал для меня такой игрой. Обычно легко забыть о чем-нибудь, во что играл где-то в начале года, да даже если эта игра была диво хороша. Но Everhood успел пройти проверку временем. Игра не отпускала меня на протяжении года. Да, глядя на Everhood, легко провести параллель с каким-нибудь Undertale. Это неудивительно, ведь Everhood в некотором роде мета-ответ на философию Undertale. Особенно в качестве повествования и миростроения. Поэтому в игре прослеживается тема нескольких абсолютных истин. И иной взгляд на вроде бы ту же самую ситуацию – убивать или пощадить. И нет, они даже толком ничего не копировали. Тот же геймплей обладает здесь своей четкой уникальной структурой, этакая ритм-игра в обратную сторону. Опять же, упоминать здесь про божественную музыку будет лишним, ведь на это есть мое другое видео. Серьезно, просто послушайте саундтрек игры сами, если не верите. Я множество раз возвращался к своему топ-10, убирал игры, вставлял игры, менял местами спустя время. Но одна позиция была неизменна, и это позиция игры, которую вы видите сейчас. Поэтому лично для меня более очевидного первого места быть и не могло. Увидимся в новом году, он обещает быть жарким, и не забывайте смотреть мужские лицензии, ведь многие игры из топа так и не были освещены в рамках рубрики, но это обязательно изменится.